Не ну, через те, що в мене там немає презентації, але ви вирішила цього разу все ж таки розказати через те, що дійсно дуже мало часу, і там, коли перевертаєш там, мопо запускаєшся, займає багато часу. Ну, по-перше, презентація проекту StopFake. А, Якщо ви не бачили, то це сайт в інтернеті. І англійською мовами, де ми спростовуємо неправдиву інформацію, яку знаходимо. Зазвичай це все ж таки більше російські медіа, але і закордонні українські також. І у нас є просто конкретний можна сказати, стиль у нас на сайті тільки про фейки, тільки та інформація. Яка там була десь неправдиво викладена, а ми її спросували. Але тепер також є ще контекст, ну, контекст і міння, тому що взагалі про інформаційну війну, хороші аналітичні матеріали, переклади з закордонних е, СМІ, про пропаганду російську, як вона працює, також новини, як поширюється вона, е, можна все одно побачити. Масштаби російської пропаганди, як вона працює, в яких країнах з'являється, тому що ми може мало знаємо, що в іспаномовних країнах, взагалі там у Мексиці або десь російська точка зору вона превалює. І поки що може це нас не стосується, але колись може ну, якось це і на наші з вами реалії впливати. Але давайте все ж таки тут шість хвилин, да? і ми робимо також відеодайджести, які розповсюджуємо на Ютуб в інтернеті, і бере також громадське телебачення і деякі а, регіональні телеканали. Ми знаємо, що в Сумах і в Запоріжжі в принципі транслюють ці дайджести. І в принципі, ми надаємо їх а, безкоштовно всім ну, медіа, якщо. То есть, хочет, и имеет каналы то мы можем брать и распространять. Давайте тогда посмотрим коротко. Здравствуйте! Вы смотрите StopFake News. Программа продвижения неправдивой информации о событиях в Украине. Наши зрители и читатели после тематического выпуска, посвященного годовщине проекта StopFake, обратились к нам с просьбой сделать еще несколько спецвыпусков, чтобы информация была собрана вместе и ее можно было распространять среди знакомых родственников. Мы решили в этот раз показать, как СМИ создавали кровавый образ украинцев и украинских военных и собрать ложь, которую каналы запугивают своих зрителей. В этом выпуске. Как появился миф о сожженных заживо, не захотевших встать на колени двух беркутовцах, как центральные российские каналы транслировали ложь про массовые убийства мирных жителей в селе Сауровка и Степановка, и о том так называемый министр ДНР Александр Захарченко, говорил об убийстве и изнасиловании почти 300 девушек в Красной Армействе, а позже соврал, что это заявление ему приписали российские СМИ. В марте 2014 года в программе канала «Россия-1» под названием «Злые духи Майдана. Мистика украинского погрома» зрителям рассказали страшную историю о жестокой расправе людей над сотрудниками Беркута. Те ужасы в Альбоме, которые происходят до сих пор, они вдохновлены тоже у нее, мы знаем, Виктор Петрович, ведь именно там поставили на колени бекутовцев, а что произошло с теми, кто не встал на колени? Ну, известная информация, она подтверждена на 100% того, <саспоргут> что те беркутцы, которые отказались присягнуть хунте, которые пришла к вас сейчас нынче в Украине, так именно эти беркутцы были двое, я знаю, это достоверная информация, За и сожжены заживо. 24 февраля сотрудники Львовского Беркута действительно стали перед людьми на колени и заверили, что Беркут всегда будет с народом Украины, а их подразделение не участвовало в разгоне Майдана. Тогда в Соловиков люди бросали мелкие предметы, но от гнева толпы их защищали бойцы самообороны. О том, что над сотрудниками Беркута была совершена жестокая расправа, нигде нет. Единственный случай, который мог бы служить прототипом этой истории, произошел за 4 дня до этого инцидента. Тогда, после мощного взрыва, на базе силовиков под завалами погибло два милиционера. Но причины этого трагического случая еще расследуются. В июне российский СМИ массово распространяли неправдивую информацию о том, что в поселках Сауровка и Степановка Донецкой области бойцы украинской надгвардии устраивали бесчинство, вырезали всех мужчин, а женщин насиловали. Телеканал РНТВ сообщил о массовых убийствах мирных жителей Юго-Востока Украины, назвав события в Сауровке новой хатынью. Сегодня на карте Украины появилась новая горячая точка деревня Сауровка. Как уверяют лидеры Донецкого ополчения, в этой маленькой деревеньке бойцы Росгвардии Украины, цитирую, живых людей резали на части. На части, вот что они говорят. Древние, будем же предполагать геноцид. То есть убиты все мужчины, убиты людским образом, то есть живых резали на части. Руки, ноги. Женщины, населены. Журналист российской новой газеты Павел Каныгин Съездил в два убедился в том, что никакой из них там не было. А здесь э, было такое, что женщины истосиливали кого-то? Нет, нет. У -у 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 Мирных не убивали? Не бывает. Ни не ничего. Такого нет. Степановка разрушена в боях почти наполовину. Когда-то здесь было почти 200 домов, около тысячи человек. А этих домов остались только печи и каменные стены. Под обстрелами погибли 12 жителей. Кто в них стрелял, местные жители не знают. Но о резне они вообще никогда не слышали, сообщила новая газета. В Сауровке информация о резне и изнасилованиях также не подтвердилась. Там, собственно, живет лишь пять человек. Две пожилые пары и одинокая старушка. Из 12 домов снарядами было разрушено три, в которых никто не жил. У тех, что ближе к кургану, осколками поломан шифер и разбитый сюда.